Мы получили письмо от Анны Тарасовны Юшкевич. Ее отец работал инструктором в Монголии в период с 29 по 32 годы. Затем он вернулся на родину и был арестован на основании того, что работал с легендарным монгольскими полководцами Ганденом и Демидом. Их всех обвинили в шпионаже в пользу Японии. Тарас Юшкевич приехал в Монголию в 1929 году. Обучал солдат монгольской народной армии. Причем работал так усердно, что получил предложение оформить монгольское гражданство. Отказался. Когда служба Тараса Юшкевича в степной стране закончилась, военный вернулся на родину. Затем наступил 1938 год, и жизнь оказалась перевернутой. Юшкевича по подложному обвинению в шпионаже в пользу Японии отправили в тюрьму. В то же время судьба не пощадила и его монгольских друзей и соратников. Полководец Демид был арестован и отравлен на таежной станции. Вся семья Тараса Юшкевича подверглась репрессии. Его супруга была отправлена на поселение в Сибирь. Спустя годы дочь Тараса, Анна, обратилась на телевидение, желая реабилитировать честное имя своего отца и рассказать о его трагической судьбе. После долгого пути по России и Монголии письмо Анны Тарасовны было передано в Государственную комиссию по реабилитации. Судьба Юшкевича стала одной из 36 тысяч историй репрессированных, так или иначе связанных с Монголией. А, есть, конечно, люди, которые были репрессированы в Монголии. Среди них уйгуры, китайцы. Мы занимаемся их реабилитацией, устанавливаем невиновность, а затем уже решается вопрос о предоставлении компенсации. Но часто так и не удается установить, кому она причитается. Государственная комиссия по организации реабилитации в Монголии обещала разобраться с историей Тараса Юшкевича. Соответствующие запросы вскоре будут направлены в архивы Министерства обороны и Главного разведывательного управления. Любая информация о судьбе российского военного сразу будет сообщаться о его дочери Анне Тарасовне. Тумарачир от Ганбат, Аист, Монголия.